и вы узнаете. Как вы думаете, кто это? Пингвин. Дед Мороз, пингвин, еще кто? Олень. Олень? Сказочный олень? А давайте мы не будем гадать, а его сейчас встретим. Кажется, кто-то стучится. Кто это стучится к нам? Кто пришел? Кто к нам пришел? Незнайка. Незнайка! Здравствуйте, ребята! Незнайка, ты что-то принес с собой, да? Да, ребята, я стал исследователем и хочу сейчас вам рассказать. А что же ты исследуешь, Незнайка? Я исследую природу, я все изучаю. Вот у меня и приборы с собой. Ребята, что это за приборы, как вы думаете? Фотоаппарат. Фотоаппарат, думаешь? Может быть. Давайте Незнайка, можно посмотреть? Да, конечно, посмотрите. Вещи, чтобы ухаживать за растениями. За растениями ухожу. Сейчас посмотрим. Незнайка, присаживайся. Мы сейчас посмотрим, что там. Он же нам разрешил, да? Сумочку открываем. Что там? Какой интересный предмет. Что это, ребята? Это лупа? А что это за предмет такой? Лупа это чтобы что-то увеличивать. Так, а что можно увеличивать в природе? Дерево. Ну, например. Дерево. Давайте, Елисей. Круг маленький можно. Кать, давай, Елисей, послушаем, что увеличивать? Еще можно увеличивать всякие, например, металл маленький, вот, например, осколки. Так, осколки. А еще? Жуков. Микробов? Ребята, лупа микробов не увидит. А вот насекомых. Кто сказал жуков? Да. Я сказала жуков. Не только жуков, а вообще всех насекомых, да? Каких еще насекомых можно увеличить? Давайте представим, как будто у вас на ладошке сидит какой-то насекомый. Коровка, гусеница. Чего укусит? Давайте тех, которые не кусаются. А вот если оса сидит на дереве или пчела, да, можно подойти и увеличить. Так, правильно. Для увеличения мелких предметов этот прибор, да, ребята? Или насекомых каких-нибудь. Или камешки можно рассмотреть. Так, а это что такое? Микроскоп, думаешь? Так, микроскоп? Это подзорная лупа. Нет, это не микроскоп. Подзорное слово правильно, второе Труба. слово. Труба, правильно. Ребята, а что это за подзорная труба? Для чего? Это чтобы смотреть. Звезды. Давайте по одному, ребята. Давайте по одному. Да. Поляна, для чего подзорная труба? Смотреть звезды. Так, за звездами наблюдать. Еще. Чтобы смотреть планеты. Планеты. Ребята, для планет нужен телескоп. Это более мощная техника. А вот подзорную трубу можно увидеть то, что поближе. Ну-ка, подумайте, Елисей. Солнце. Солнце еще. А вода. Не можно увидеть еще дальние горы. Да, вот если горы далеко, мы в подзорную трубу посмотрим, и они увеличатся, ребята. Так, а Саша что хотела сказать? Корабли. Корабли, правильно. На море стоим, на берегу моря стоим, например, смотрим в подзорную трубу, и корабль увеличивается. Саша, еще? Можно посмотреть что-нибудь издалека. Правильно. Правильно, ребят. Мы потом обязательно, после нашей сегодняшней беседы, посмотрим в нее, ладно? Так, а что еще ты, Незнайка, принес? Фотоальбом. Можно посмотреть, Незнайка нам разрешила. Давайте посмотрим. Он называется «Природа». Природа. Давай, Незнайка, ты сюда садись. А мы фотоальбом посмотрим. Ой, какая красивая природа, ребята. Посмотрите. Еще Так, что вы видите? Вишня, малина. Саша, не надо вставать, Саша. Радуга. Красивая природа какая. Роса, капельки росы. Молодцы. Так, что еще мы увидим? Я сказала роса. Светофор. Так, нет. Так, вот. Ребята, давайте, не надо кричать по одному. Поляна, что это? Это осень. Это осень. Ребята, а когда листья падают с деревьев, как это явление называется? Весна. Когда листья желтые падают с деревьев. Осень.
Листопад, Саша, правильно. Гриб вы сказали и светофор. Так, надо подумать, ребята. Фотоальбом называется «Природа». А все ли фотографии относятся к природе? Нет. А как... Светофор это не природа. Светофор это не природа. И гриб. Незнайка, ну как же так? Ведь природа это все, что нас окружает, говорит Незнайка. Он правильно говорит? Да. Так, а почему тогда светофор не природа? Потому что он не сам вырос. Потому что он не сам вырос. А Так, потому его еще растолили. его построили, его где-то сделали, да? Так значит, природа не все, что нас окружает. А светофорная фабрика. На светофорной фабрике светофор сделали. И, Наверное. кстати, фабрика тоже нас окружает иногда. Так, ребята, давайте тогда правильное определение дадим. Природа это то, что нас окружает, но не сделанное руками человека. Вот. Понял. Теперь понял. Видите, какой молодец, Незнайка? Он теперь все понял. Ты знаешь, Незнайка, наши ребята такие умные, такие смышленые, они знают все о природе, знают все о планете нашей. Как она называется? Земля, да. И они умеют даже обращаться с глобусом. Ребята, что такое глобус? Глобус это модель нашей Земли. Глобус модель нашей Земли, да. А кто может рассказать, что означает желтый и коричневый цвет? Суша. Это Покажи нам сушу, покажи. Так, крути глобус, крути. это огромные материки. Их всего 6. Так. На материках живут люди, животные и насекомые. Правильно, да, ребята? Высятся горы и дышат жаром пустыни. Вот как интересно. На суше находятся страны, города и села. Молодец, ребята. Так, а кто нам расскажет о синем цвете? Синего цвета изображена вода. Угу. Ее на планете Земля очень много. Это реки, моря, озера. Угу. Синего цвета больше всего на глобусе. Так. Покажи, где Синим синий цветом Вот. изображена вода. Ее много на глобусе. Очень много. Правильно, ребята? Правильно, Катюш, садись. А кто расскажет, что такое зеленый цвет? Зеленым цветом изображен растительный мир. Это леса, джунгли, луга и поля. Здесь растут деревья, кустарники, трава и цветы. Без растений не было бы жизни на планете. Без растений не было бы жизни на планете. Что означает белый цвет? Снег и наверху. Это снег и лед, правильно. А как называются эти местности? Антарктида и Арктика. Да. Ребята, а давайте сейчас отправимся в Антарктиду. Хотите посмотреть на пингвинов? Давайте скажем волшебные слова. Вставайте со стульчиков и окажемся в Антарктиде. Раз, два, повернись, в Антарктиде окажись. Ух ты, пингвины, привет, положите пингвинам. Ребята, смотрите на небо, что это блестит так красиво? Селезия. А под ногами что блестит так красиво? Лед, снег, снежинки летят. Ой, какая красота! Чем известен полюс южный? Тем, что полюс этот Южный. Землю там покрыли льдины, а на них живут Пингвины. в Антарктиде, где снега, там зима. Даже летом там зима. Это правда? Да. Ребята, что-то я стала замерзать. Мне кажется, мы неправильно одеты. Где наши шубки, где наши шапки, где наши валенки? Ой, мы сейчас замерзнем. Незнайка, возвращай нас обратно. Полетели в Африку. Раз, два, три.
На лбу, ушах, на шее, на локтях. Есть на носах, на животах, коленях и носках. Котята шерсточка везде. У котят шерсточка везде. На лбу, ушах, на шее, на локтях. Есть на носах, на животах, коленях и носках. А у зебры есть полосочки везде. А у зебры есть полосочки везде. На лбу, ушах, на шее, на локтях. Есть на носах, на животах, коленях и носках. Здорово, ребята! А теперь, Незнайка, возвращай нас в детский сад. Жарко стало, ребята. Где наши панамки? У нас сейчас солнечный удар будет. Да? Кто одел панамку? Никто не одел. Где? Никто не одел. Раз, два, повернись, в Евразии окажись. Все, прилетели мы на свой материк и вернулись в детский сад. Сейчас мы с вами поиграем в игру «Звучащие загадки». У вас на столе лежат картинки. Вы услышите звук и поднимете отгадку. Ручей. У кого отгадка ручей? Поднимаем. Чайки? Педриль. Это кит. Нет, это не кит, ребята. Правильно, София, это дельфины. Умница. Это что? Дождь. Дождь, Дима правильно угадал. Дождь. Ветер, да. Ветер, метель. У кого ветер, метель, ребята? Вот, у Антония. Правильно отгадали. Правильно, Камила отгадала. Самолет. Машину заводят. Машина. Мотоцикл, да. Правильно. Это птички. Птицы, ребята, после дождя. Вот у Юры отгадка. Это птицы, правильно. Слушай дальше. Вертолет. Отгадали. Ну, вот, у кого отгадка? Надо отгадку показать, Алена. Собака лает. Кто это? Кошка мяукает. Это музыка. Что это? Фортепиано. Фортепиано, молодец. Красивая такая музыка. А это? Глаза. Вот это правильно. Гроза, гром. Птичка. Птичка. Не птичка. Вернее, птичка, но надо название сказать. Это кто-то пищит. Сова. Да, это писк совы. У кого у нас сова, ребята? У меня. Да, у Танечки писк совы. Скрипка. Скрипка. Какая красивая классическая мелодия. Вот. Смотри, Лиз. У меня скрипка, у меня скрипка. Правильно. И последнее. Снег. По снегу идут. По снегу идут. Хруст снега. Поиграем в игру «Умные вопросы, умные ответы». Итак, покажите все картинки, на которых изображена природа. Ягоды. Так, не надо называть. Так. Угу. Природа, какая красивая. Алиса, ты подняла мотоцикл. Это природа, Алис? Нет. Вот теперь ты правильно подняла. Что ты подняла, Алис? Теперь. Ромашка. Уверенно говори, громко. Ромашка. Поднимите картинки, у которых есть домашние животные. Называйте, девочки. Собака. Кошка. Молодцы. Насекомые у кого есть? Кто это, Елисей? Бабочка. Правильно. Морские животные, ребята. У тебя. Кто у тебя, Саша? Кит. У тебя? Дельфин. Дельфин. Хорошо. Природные явления. Это изменения в природе, в погоде. Ни у кого природных явлений нет, да? Так. Лиза тоже подняла. Гроза.
летом? Смотрите на свои картинки, покажите. Ягоды созревают, еще. Ручей течет, солнце яркое. Музыкальные инструменты. Скрипка. Скрипка и Елисей. Фортепиано. Так, транспорт. Молодцы. Что изготавливают, ребята, из стекла? Очки. Очки. Ножки. Это ножки стеклянные, ты думаешь? Подумай, Ален. Окно называем. Что у тебя, Елисей? Окно где? В вертолете, да? Надо говорить, Елисей. Иллюминатор где? В самолете. Говори, Камила, повторяй. В самолете. Я хочу вас пригласить погулять на природу. Мы с вами сейчас отправимся в музей-заповедник Коломенское. Где это место, ребята? В России. В России. А еще ближе где? В Москве. В Москве. На Ребята, это в нашем районе, недалеко от нашего детского сада. Что, прям? А я здесь была, давно. Конечно, вы здесь все были, ребята. Это место очень красивое, живописное. Посмотрите, какие красивые здесь здания, постройки. А сколько растительности здесь много, да? Очень красиво. Ребята, а около этого места, на берегу вот этой реки, стоит музей-заповедник. Как же называется эта река? Река Москва. Да, река Москва. На каком транспорте здесь можно кататься? На катере. На кораблике. На кораблике, на катере, На трамвайчике. на водном трамвайчике, Еще на лодке. на теплоходе. Что можно делать в парке? Играть. Играть. Еще можно купаться. Купаться? По-моему, купаться там запрещено, ребята. Нет, купаться здесь нельзя, там нету пляжа. Можно еще отдыхать, играть, вы сказали. Можно еще ливать, сговать. А еще рыбу. Загорать. И некоторые ловят рыбу. Что Саша хочет сказать? Можно еще сделать пикник. Что нельзя делать в заповеднике? Мы с вами вместе с Незнайкой отправились в парк и увидели гнездо. Как вы будете себя вести? Мы не будем трогать яйца. Что нельзя делать? Трогать яйца нельзя. Еще что нельзя делать? Гнездо ломать. Ни в коем случае нельзя. Нельзя ронять яйца. Нельзя ронять, да. И Нельзя... нельзя бросать. Да. Почему нельзя шуметь на природе? Потому что заругают. А кто будет ругать? Больше никого нет. Потому что птицам не понравится. Так, что могут птицы сделать? Улететь. Они могут, ребята, бросить свои гнезда и улететь. Они могут испугаться. Птица и решать, что нельзя. Да, они подумают, что здесь нельзя жить и улетят. Ребята, что вы видите? Ломать ветки. Почему нельзя ломать ветки? Потому что дерево листёвое. Потому что дерево мы этого не понимаем, а ему будет больно. Посмотрите, какие красивые ягоды. Незнайка, посмотри. Какие красивые, аппетитные. Можно скушать ягодку? Конечно, можно, говорит Незнайка. Можно скушать ягодку в лесу? А вдруг она ядовитая? Это волчья ягода, ребята. Нельзя кушать незнакомые ягоды. Это что за гриб? Мухомор – это ядовитый гриб. Но имеем ли мы право топтать его и уничтожать? Нет. Почему? Потому что звери иногда лечатся им. Да, есть животные такие, например, лоси, ежи. Они лечатся мухоморами. То есть нам кушать нельзя, а животным можно. Они его лечат, и они... Посмотрите, какая картина перед вами. Нельзя. Ой-ой-ой, нельзя мусорить. Во-первых, это некрасиво, да? И Ребята, тогда если мы это оставим мусор, после нас захочет кто-нибудь сюда прийти? Нет. Нет, конечно. Что нужно делать, ребята? Пакеты, это классно. Давайте подумаем, что можно сделать, ребята, из мусора. Чашку. Можно, конечно, выбросить. Правильно, с собой надо выбрасывать. А можно взять с собой домой и что-то придумать. Да. Ну что вы придумаете? Давайте следующий слайд. Я бы придумала
Что можно придумать? Да, ребята, из бросового материала можно придумывать разные поделки. Вы в детском саду делаете поделки? Да. Вот, из бросового материала, из природного материала. Вчера, ребята, я начал делать картину, украшение для своего дома, но не доделал. Помогите мне, пожалуйста, ее сделать. А что сделать? Догадайтесь сами. То есть нам Незнайка принес картину, загадку. Давайте посмотрим, что же там нужно сделать. Да. Давай, Незнайка, посмотрим, что ты сделал. Что он начал делать и не доделал? Листочки. Лепесточки надо сделать. Цветочки. А теперь посмотрите на картину. Что же мы будем делать, ребят? Цветы. То есть мы будем присоединять вот так лепесточки. И у нас получатся красивые цветы. Потому что Незнайка живет в каком городе? Цветочном. Сначала бросаем ручку, потом берем листик. Спасибо за такой подарок, ребята. И у меня для вас сюрприз. Ребята, вы такие молодцы, вы так старались. Каждый из вас большой молодец. И я хочу вам преподнести сюрприз.